работу рессоры, так как имеет плоский стержень и достаточно гибкий и упругий, то есть полностью имитирует в работу рессоры. Вот. Ну, мы протестировали данный инструмент и выявили, значит, что основным спектром применения этого инструмента является работа в верхней части дверной панели через оконный проем. Сейчас я вам попытаюсь продемонстрировать, как это будет выглядеть. То есть вот таким вот образом инструмент будет работать. Работает очень мягко, ввиду своей вот именно упругости такой рессорной. Вот. Очень эластично поднимает вмятину. Наколы практически не образуются, потому что даже при очень сильном таком воздействии, так как на вмятину воздействует вся плоскость сразу, то есть вся плоскость, не отдельная ее какая-то точка, а именно вся плоскость. Поэтому инструмент работает очень мягко. Ну вот, собственно говоря, это один из спектров применения, конечно, этого инструмента. Я думаю, что при желании можно найти разнообразные способы его применения. И работа через какую-то торцевую часть, обратной стороной инструмента, и работа где-то наверху под нижним усилителем, если, опять же, применять его вот таким вот способом. Но вот этот вот путь, который я вам продемонстрировал, он самый удобный для работы этим инструментом, так как инструмент имеет несравнимую гибкость и упругость по сравнению с прутками круглой формы. Вот, собственно говоря, такой вот инструмент.